ближнего твоего, просто нарушила эту заповедь. И для христиан всего мира, вот только полетели первые ракеты, многие сотни и тысячи христиан сразу же стали на колени молиться Богу. Так или нет? Мы открыли наш фронт, это наша война. Мы стали сразу же молиться за нашу страну. И молитва объединила всю планету христианство самая большая религиозная группа на земле. И христиане одни из первых включились в широкомасштабную помощь э, нашей стране. Вот здесь на экране Samaritan Purse. Кто-то работает с сумкой самарянина. Кто хоть раз в жизни получал их подарки или работал. Смотрите, большая часть зала. Сумка самарянина это фонд, который был создан в Соединенных Штатах Билли Грэмом одним из столпов протестантизма американского, для помощи самым бедным странам и для помощи странам в войнах. Вот за, на сегодняшний день только то, что они публикуют, наши братья Самартин Пурс, я говорил с Кенни Айзексом несколько дней назад, только по продуктовой программе 4,5 тысячи тонн продуктов. Огромное количество полевых госпиталей, медицинских центров, скважин, которые они пробурили. 400 грузовиков только по линии Purse. World Food Program. Мало кто знает, что Всемирная Организация Продовольствия тоже возглавляется христианами. Я об этом скажу чуть позже. Baptist World Alliance, World Vision, Caritas, ADRA, католические, протестантские, православные фонды. Но мы сегодня говорим о том, что удалось сделать. Эвакуация беженцев из горячих точек поселения и э, питание беженцев. Вы знаете, у нас в Украине 22 протестантские деноминации, только одна из них из 22 еженочно на протяжении 4 месяцев предоставляла и предоставляет 51 тысячу койко мест для ночлега. Только одна из 22 51 тысячу. То есть это можно умножать на цифры. Это потому, что сердце открывается для помощи людям. И реконструкция и восстановление, и гуманитарная продовольственная помощь, медикаменты, ЗСУ, тероборона, бронежилеты, тепловизоры, автомобили, лечение, работа с семьями погибших, раненых, протезирование. Мы прямо сейчас вот отправляем очередную команду ребят без рук, без ног, наших солдат в Калифорнию. Это все огромная работа, которую Господь Бог через церковь свою, через нас с вами делает.